наша эта квартира. Значит, не знаю, будет не видно. Вот такая вот обычная дверь, полубумажная какая-то, скорее всего. Это так сдает застройщик, в таком состоянии сдается квартира в этом жилом комплексе. То есть под предчистовую отделку, так скажем, то есть с черновой отделкой. Ну, хотя вот если посмотреть, то электрика в принципе здесь уже сделана. Вот, значит, стяжка сделана, пол достаточно качественно проверяли, мы вот все смотрели. Вот, потолки, русты надо заделывать, выравнивать все это дело. Стены тоже имеют тут погрешности такие, что надо и штукатурить, и шпаклевать. Ну, смотря какой вид отделки чистовой будет, или обои, или покраска.